8 августа отмечает 90-летний юбилей Иван Иванович Гриненко, ветеран Второй мировой войны, много лет посвятивший работе педагога в Бердянской музыкальной школе. Иван Иванович прошел долгий и непростой жизненный путь. В начале Второй мировой окончил снайперскую школу. Участвовал в боевых действиях с 1941 по 1944 годы. Утратив ногу, год провел в госпиталях. Является кавалером ордена Красной Звезды. После войны окончил Рязанское музыкальное училище. В Бердянск приехал по направлению в 1952 году. До выхода на пенсию работал преподавателем в музыкальной школе. От Владимира Павловича, нашего мэра, вам букет цветов, сладкий подарок. Я поставлю с днем рождения вас, с вашим юбилеем. Пусть у вас все будет хорошо, здоровья вам крепкого, чтобы семья была в порядке, здорово, все ваше окружение. Я смотрю, внучечка выходила, да, у вас? Это да. Ученики Ивана Ивановича, окончившие музыкальную школу, работают по всему миру. Многие избрали музыкальную эстезию основной профессией – в праздничный день выпускники в нашем городе, в странах СНГ, ближнем и дальнем зарубежье вспоминают бердянского педагога. Иван Иванович продолжает интересоваться судьбами своих учеников. Многие годы не пропускал мероприятия в музыкальной школе. Лишь в последнее время стало подводить здоровье. На второй этаж, где находится актовый зал музыкалки, нелегко подниматься с протезом. Мы сейчас стояли, считали, 32 года вы отработали в музыкальной школе в нашей. Да. Кто у нас работал в городе? Это Александр Урсанов. <связать> Закончил Запорожское училище, потом Киевскую консерваторию. И какое-то время здесь, он в школе работал у нас, и в ГДК, ансамбль народных инструментов. А Галя Криваль у вас заканчивала, Галя, но она Суслова, и муж у нее тоже аккордеонист. Они в Польше давно работают, и живут, и работают. У них своя школа музыкальная, частная, да. Они стали музыкантами, и менеджерами, и руководителями. Во всех городах все, Вроде и не готовил туда, а так вот разбежались они. Каждый день, не только в собственный юбилей, Иван Иванович окружен вниманием и заботой родных – супруги, дочери, внучки и правнучки. Мы уже живем 60 лет с ним. В апреле исполнилось. Внучка Наталья, ей уже 30 лет. Правнучка в пятый класс перешла, отличница. 8 августа юбиляра сердечно поздравили и пожелали крепкого здоровья директор музыкальной школы Нина Филон, а также педагогический коллектив учебного заведения. Этой традиции учителя следует много лет. «Мы смотрим вот сейчас на Ивана Ивановича и вспоминаем те годы, когда баян был очень популярным инструментом, любимым, действительно он был народным инструментом». «Человек Пошел, был популярным, да. приглашались везде, да, да кто, да, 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 кто да. играл».